Ваша, шановні запорожці, я Сергій П'єтков на телеканалі Алікс «Вні політики». Сьогодні ми з вами будемо говорити про такі складні речі, як креативність, нове мислення, тренінги. З нами в студії експерти Богославська Ольга і Патлах Ірина, які працюють керуючими партнерами центру тренінгових технологій «Альба». Сегодняшний світ мінливий і насичений різноманітною інформацією. Те, що ще вчора здавалося видумкою письменників-фантастів, сьогодні вже звичні реалії життя. Тільки подумайте, 20 років тому кількість інтернет-пристроїв налічувала тисячу. Зараз їх майже 7 мільярдів. Прогнозують, що до 2017 року майже половина людства почне користуватися інтернетом. Тільки в Україні у минулому році 20 мільйонів людей регулярно відвідували всесвітню мережу. Для того щоб набрати аудиторію в 50 мільйонів. Радіо знадобилося 38 років, телебаченню 13, Інтернет подолав цей рубеж за 4 роки, Фейсбук – за 2. У грудні 92-го було відправлене перше комерційне текстове повідомлення. Сьогодні кількість відправлених і отриманих повідомлень за добу перевищує кількість людей на планеті. Google знаходить інформацію 101 однією мовою і обробляє більше 41 мільярда пошукових запитів на місяць. Хоча ще у 2006 році це число складало 2,5 мільярди. Цікаво, хто ж відповідав на ці питання до появи Google? Англійська мова сьогодні нараховує близько 540 тисяч слів. Ця цифра в п'ять разів більше, ніж за часів Шекспіра. А випуск газети Нью-Йорк Таймс за один тиждень містить більше інформації, ніж пересічна людина 18 століття отримувала за все своє життя. Найбільш затребувані професії сьогодення навіть не існували 10 років тому. Студентів готують до роботи, якої ще не існує, щоб вирішити проблеми, які ще не відомі. Нова технічна інформація подвоюється кожні два роки. Це означає, що половина тих знань, які студенти технічних спеціальностей отримають під час першого. Першого року навчання будуть вже застарілими по закінченні третього. Швидкий темп змін на ринку праці і поява нових спеціальностей веде до ротації кадрів. Спеціалісти підрахували, сучасна людина до свого 38-річчя змінить 10-14 місць роботи. Один з чотирьох робітників затримається на одному певному місці менше року, один з двох не менше п'яти років. Нещодавно вчені назвали незвичайні професії майбутнього, які повинні з'явитися протягом п'яти-десяти років. Зміни на ринку праці прогнозують зникнення таких. Професії, як лектор, швачка, ліфтер, турагент, машиніст, це станеться через глобальну автоматизацію і механізацію процесів. Також за прогнозами під загрозою опинилися целюлозна паперова промисловість, видавнича справа, архівно-бібліотечна справа і поштова служби. Пізніше список непотрібних поповнять нотаріуси, журналісти, прораби, вахтери, шахтарі, юрисконсульти і навіть інспектори ДПС. Натомість, немов з фантастичного фільму, можуть з'явитися всі ці фермери, кібердвірники, експерти з образу майбутнього. ...дитини, розробники сімейної траєкторії розвитку та спеціалісти з кіберпротезування. Майбутнє покаже, здійснюються ці прогнози чи ні, але темпи зростання науково-технічного прогресу вражають. Нам пощастило жити в такий дивовижний час. Світ не стоїть на місці, але як за ним встигнути, як вирватися вперед, щоб жити наповну і отримувати задоволення від життя. Навіть відома усім фраза, хто володіє інформацією, володіє світом застаріла. Так легко натиснути клавішу, і Google розповість все, що завгодно, але вже недостатньо цих. Знань недостатньо традиційного мислення. Відчувається потреба в творчому, конструктивному підході, який дозволить створювати та знаходити нові шляхи розвитку, Творчі здібності та вміння згенерувати, знайти нову, цікаву, оригінальну ідею. Ось що може забезпечити потужну конкурентну перевагу, підвищити особисту ефективність і домогтися зростання прибутку. Сьогодні важливіше думати, ніж багато знати. Тож розвивайте свою креативність до кожної справи, підходьте з творчістю, і ваше життя заграє яскравими фарбами. Перш за все, от що це таке за тренінговий підхід і що це за такі тренінги? Тому що ми всі звикли, що ми навчаємося в вищих навчальних закладах або в школах навчалися, і там не було ось таких тренінгів. Що це таке? Вы знаете, отталкиваясь вот от вашей мысли о том, что действительно мир очень быстро меняется, и это правда, плотность изменений очень высока, возникает проблема вот зачастую, а как же успевать встраиваться, да? То есть и есть люди, которые развиваются вместе с меняющимся миром, есть кто-то, кто не развивается. Мы, конечно же, выступаем за то, что нужно развиваться, нужно тренироваться. И вы знаете, один из самых эффективных форматов, на наш взгляд, это тренинговый формат развития и обучения, поскольку именно такой формат позволяет сочетать все себе и теоретические знания, и практическую отработку навыков. И причем э, мы с Ольгой пришли к идее создания тренинговой компании тоже не случайно, поскольку мы 15 лет есть и продолжаем быть преподавателями вузов. Это теория, которую мы несем. Фундаментальная, Фундаментальная. серьезная, мощная. Никто ведь не отменял вот. Ну, как раз вот и циклить по тоне теории да и практики. Ну вот. Тобто, вы знаете... вы поедете, или вы намагаетесь каким-то чином вот эту всю теорию до практики. Вы знаете, одним из принципов центра тренинговых технологий Альба как раз и является системный подход. Что такое система, мы все представляем. Да, вот когда есть некоторые элементы, взаимосвязанные, сосуществующие и работающие вместе. Если какой-то элемент выпадает, значит система работает хуже. Правда ведь? И вот мы в своих тренинговых программах четко применяем системный комплексный подход. Как это происходит? Прежде всего, первым элементом нашей системы является личность. То есть каждый из нас. Я человек. То есть, ну, я думаю, что мы уверены в том, что неталантливых людей не бывает. Ленивых людей не бывает. Есть люди, которые занимаются не своей деятельностью. Есть люди, у которых недостаточно сил, недостаточно мотивации. Это нужно понять. Нужно понять, что меня тормозит. Нужно понять, что является моим конкурентным преимуществом. Итак, первый элемент системы это я, человек. Мы очень много внимания уделяем познанию человека. Второй элемент это, собственно, теория, то есть то, о чем говорит Ирина. Теорию никто не отменял. Пример, вот, да, кстати. Вы можете привести пример чего-то такого, какой-нибудь деятельности, где теория не нужна. Ну, такої діяльності немає. Апріорі, да? так само, як, знаєте, коли кажуть, що ось повинна бути практика, від практики повинна вже плясати теорія. Ну, я перепрошую, а хто вигадав цю практику? Да? Коли ж була основа якраз і теорія? Ну, діло в тому, що в нашому менталітеті, на жаль, присутствує ідея відказу від теорії. Тобто, ми говоримо, теорія – це ерунда. От практика, але для того, щоб посадити цвіточок, я знаю, сварити борщ, Тут для всего нужна качественная теория, а она способствует. И, больше, и, для, эффективности. и для борща мои буты рецепт, да, каким готовить его. Да, прежде чем можно тысячу раз попробовать, и может быть на тысячу первый раз что-то получится, но гораздо же проще и эффективнее прочитать качественный рецепт. То есть теория это второй элемент нашей системы, ну и третий элемент тоже у нас четко присутствует. Мы называем это одним простым словом уже упоминаемый тысячу раз сегодня практика никакое самопознание, диагностика, понимание себя, никакая замечательная теория не будет иметь смысла, если это не реализуется на практике, если это не делает человека более успешным, более работоспособным, более эффективным. Итак, три элемента: То -то я, у нас людина, людина человек теория и практика. практика. А на кого из людей, вот какая группа населения, чьи, возможно, какие-то профессии с прямовнути как раз ваши тренинги? Да, Ира. Вы знаете, достаточно широкий круг у нас людей, которые способны повысить свою эффективность, как личную, так и бизнес-эффективность. И вот мы стараемся, чтобы наши клиенты, союзники, соратники, наши друзья могли максимально эффективно в рамках обучения в Центре тренинговой технологии Альба удовлетворить свои потребности в развитии. И у нас для этого существует несколько направлений. Вот и, Ольга кстати, подробнее действительно, расскажет. ключевая идея какова? Повысить свою эффективность, личную и профессиональную. Нет же предела совершенства, правда же? И вот э, сейчас... Альба, как и любой тоже другой человек, собственно, как организм живой, развивается. И в настоящее время у нас есть три департамента. Первый департамент – личной и бизнес-эффективности. Здесь мы как раз занимаемся развитием конкретных навыков. То есть те навыки, которые нужны ну, каждому, наверное, человеку. То есть, например, стрессоустойчивость. Это может быть лидер, керевник какой-то компании, чи просто бизнесмен, любой человек, просто который, который претендует, хочет повысить свою эффективность. Тайм-менеджмент, uh, стрессоустойчивость, uh, публичное выступление. То есть мы берем конкретный навык и его отрабатываем. И самое замечательное, что люди видят результат. Вот казалось бы, ну что можно за 8 часов научить? Можно. Итак, это первый департамент личной и бизнес-эффективности. Второй департамент у нас департамент продаж. Может быть кому-то это покажется странным, несколько циничным, но по большому счету в повседневной профессиональной жизни мы продаем себя, идею, компанию. То есть не обязательно продавать услугу или продукт, правда же? И вот продажи, департамент продаж, вот у нас тоже занимается развитием вот этих глобальных вопросов. Ну Тоже? от постійно у нас говорять да, про команду, про ефективні продажі, ефективна команда, як вона повинна діяти і так далі. Да? Дуже багато і підручників, і з менеджменту, із маркетингу і так далі. І так далі, все це розписано. Що нового ви пропонуєте? Ви знаєте, дійсно задачі рішаються. Проблема в тому, що зачастую вони рішаються. традиционным способом. Да? Вот мы говорили о том, что зачастую есть решения, которые срабатывают. Вот они срабатывают, и мы их применяем в повседневной жизни, потому что когда-то это сработало. Но что делать с задачами, которых у нас не было в предыдущем опыте? Их нет. И, и нет, спросить не у кого. Спросить не у кого, собственно говоря. И вот здесь, в общем-то, и зарождается наша идея о том, что все свои образовательные программы авторские мы выстраиваем на основе креативного менеджмента. То есть умение решать старые и новые задачи по-другому, по не так, как это было ранее, не отрицая предыдущий опыт, но дополняя его. Поскольку сейчас, для того, чтобы успевать за плотностью изменений и быть актуальным, человеку нужно быть гибким, ему нужно быть адаптивным, ему нужно быть метафоричным. Это все практикуется и нарабатывается. И, и это действительно очень важно, потому что, знаете, мы зачастую задаем вопросы. Своим слушателям, клиентам, друзьям и статистика показывает однозначные ответы. Вот если спросить у человека без преамбулы, резко, без подготовки, назовите цвет. Назовите, какой цвет тут называть? Вот что приходит в голову. Ну, да, вот традиционно. Да, да, Вы знаете, не скажете. 80% процентов цвет красный, цветок, роза, часть лица, нос. Поэт Пушкин, предмет, мебели, стол, я не знаю, фрукт, яблоко. И 80% людей говорят, ну, дорогие мои, ну кроме Пушкіна, у нас же, слава богу, поэтов масса. Но почему-то вот зачастую мы живем в власти. Якраз. Чим допомагає креативність в сучасному світі, яким чином за допомогою креативності можна випередити своїх конкурентів? Вы знаете, сейчас действительно креативность превращается в конкурентное преимущество. Но и прежде чем мы уточним и расставим здесь mm -hmm. акценты, мне хотелось бы еще раз уточнить, а что такое креативность. Потому что существует около 500 понятий вот mm -hmm. того, что такое креативность. Прежде всего, это способность генерировать новые идеи. Креативность это возможность решать старые проблемы новым способом, зачастую более экономичным, более эффективным. И третий момент, на который мне хотелось бы обратить вот ваше внимание, э, креативность – это ну, вот на таком, вом, таком уровне смекалка, то есть способность действовать быстро, гибко и решать свои задачи, вот свои проблемы, свои вопросы э, с использованием имеющихся ресурсов. Мы очень часто слышим: денег нет, времени нет, все вокруг такие, всякие, никакие, поэтому этот вопрос не решается в принципе. Вот совершенно с этим не согласна. У каждого из нас есть ресурсы. У каждого из нас есть возможности. Но мы почему-то их используем не, не в Неэффективно. Неэффективно. Да? Ну, то-то а, креативность – это эффективность? Да. это еще трошки Это меньше. эффективность через новый взгляд когда у нас, вы знаете, вот ш, у нас есть ресурсы, да, вот у нас с вами бумага, ручка, наш интеллект, у нас есть ресурсы. Но иногда мы э, ходим протаренными дорогами, мыслим шаблонно и понимаем, что бумага это только, вот она предназначена для того, чтобы на ней писать. Но если мы сейчас с вами зададим себе задачу придумать, еще максимально большое количество способов, как мы можем использовать лист белой бумаги, уверяю вас, 50 способов мы с вами ну, придумаем. Оригами японские, да? Хотя Мораль в том, что креативность это не самоцель, это инструмент. Это очень эффективный инструмент, который позволяет нам увидеть то, чего мы не видели Я, раньше. И как развинуть этот инструмент? Что можно сделать? Вот каждый гражданин, который нас сейчас смотрит, mm -hmm. Запорожец, да? Что он может сделать для того, чтобы в него появилась эта креативность, чтобы развинуть вот, свою креативность? Вы знаете, критинь. в привязке к тренинговому обучению, поскольку все-таки цель нашей беседы и предмет нашего разговора не, не просто креативность, но и способность его развить, и мы говорим о том, что одним из наиболее эффективных форматов есть тренинговый формат. Так вот, именно в тренингах мы учимся тому, чтобы правильно думать. Я на сто процентов согласна с Альбертом Эйнштейном, который говорит, что сейчас не важно много знать. А может, на правильно требуем мысли Нет, важнее правильно думать, чем много знать. То есть багаж знаний сам по себе это классно, но нужно уметь им правильно пользоваться. И вот мы учимся на тренингах правильно думать. И, кстати, таких технологий бывает, существует очень много. вот какие, например, Ирина? Шесть шляп мышления. А, даже тот знаю. же пресловутый мозговой штурм, о котором все знают, но... 600, метод 630 его, его, его не используют. И да. сейчас метод... вот, когда у нас да. кризис, да, что был, что есть, неизвестно. Но почему снимать этот мозговой штурм? Почему? почему? Да. А таких куча всевозможных, действительно, вот 635. Про Провокативные методы очень да, хорошо перевертыш. работают. То есть ну, у нас в арсенале Альбы мы работаем приблизительно 40 методами. Причем на каждом тренинге, вот в чем, собственно, эффективность, мы на каждом тренинге берем технологию, которая нацелена на решение определенных задач. Есть технологии, которые позволяют наработать максимальное количество вариантов решений. Есть технологии, которые позволяют сделать выбор правильного решения. Ну, тобто їх велике множество. І на кожному новому тренінгі ми працюємо з конкретною технологією, Ми пробуємо тим шляхом, який вже був 10 разів продано, а знайти такий шлях, який ефективно виведе там чи ситуацію, чи фірму, чи організацію говорим, з цього кризи, чи з іншої сторони. Не отрицає предыдущого опиту, но. с использованием нового взгляда. То есть это действительно не самоцель. Но иногда бывают ситуации, когда старые способы не, не работают. Вот, не работает. вот есть проблема, есть алгоритм, прописанный, придуманный, отработанный ранее. Он не работает. И человек с высоким уровнем развития креативного мышления, его это не пугает, это его не тормозит. Человек ищет новые способы, он их находит. Ну, Лешасин, не может быть, там белыми Гейтсами, там, тииншими, там, выдатными а, и другими лидерами креативного мышления, яким чином, так чтобы, знаете, на практике, спробовать и яким чином вот в себе развить хотя угу. бы элементы этого мышления, ну, вот элементы креативности. Давайте попробуем. Смотрите, мы говорили о том, что техник много. Конечно, в этом формате мы не сможем продемонстрировать в полном объеме технику, но можно показать. Техника декартовой координаты – это простой прием, позволяющий оценить ситуацию, которая сложится после принятия того или иного решения, да? Дело в том, что жизнь нам э, зачастую ставит вопросы, на которые мы не знаем, как ответить. Идти в отпуск или не идти? Пригласить девушку на свидание или пусть живет безмятежно. те же расписать э, это, да, разделить и на две части и написать за, и против. Ну, ну, який, как, да, крок у нас. Это как минимум. Это понятно, но здесь сложность состоит в том, что вот то, что за и против, здравомыслящий человек, он в состоянии проанализировать, сделать. Но вот метод данный, он расширяет наши горизонты. Расширяет. Горизонты. Итак, первый квадрат, который у нас получился, это называется ближнее положительное. Ну, условно он так называется. А давайте придумаем какую-нибудь да? ситуацию. А давайте. С завтрашнего дня отпуск на 30 дней. Уходить или не уходить? Вот. И мы анализируем, да, мы себе представляем, допустим, я принял решение уйти в отпуск на 30 дней. Что мне это принесет в ближайшей перспективе хорошего? Так, я відпочину, поїде сім'я, буде я оздоровлюватися. Мені буде там приємно. Я побачу багато нового цікавого. Я зможу прочитати там чи почути, чи да, послухати свої те пісні, книжки, фільми і так далі. Так далі. Це тобто я там можу вирішити якусь проблему свою там. чей город посажу, да, что и так далее, и так далее. Да, то есть 30 да. дней я смогу провести да. достаточно эффективно. В чем а, особенность вот этой техники? Мы в силу, ну, все мы люди, да, все мы мыслим зачастую локально. локально. Эта техника говорит о том, что нужно заглянуть в слегка отдаленную перспективу и увидеть там те положительные моменты, которые появятся, если вы примете это решение. Итак, давайте, давайте попробуем это... трансформировать да. ближнюю перспективу в отдаленную. Я посажу огород. Допустим, да? Что мне это даст в отдаленной перспективе? И дело в том, что вот на этом этапе многие испытывают, даже самые умные люди, многие испытывают затруднения. Совершенно вот верно. с ближней положительной перспективой а все в порядке. А, шо, же, а туда что далее? А что далее? А к чему дружный, это может? Дружный, третий, Да, крок да, далее, да, а, да. а да? к чему это приведет вот через 5, через 10 лет? То есть это сложно. Помимо принятия решения, мы еще и узнаем и четче формулируем приоритеты, которые у нас есть. Соответственно, аналогичным образом мы э, говорим о Ты ближнем отрицательном. Что То -то будет, я, если что я уйду там на 30 дней там, якости втрачу, чи Я я что-то забуду, чи я что-то не смогу сделать, или до мене, там не звернуться мои клиенты, или, например, будут стоять закрытые мой магазин, и так далее, и так далее. Да. Понятно, что мы все это записываем, но сейчас мы этого не делаем. И опять же, мы заглядываем в отдаленную перспективу. Итак, я не выполню какой-то проект, ко мне я не дойдут не. мои клиенты, в отдаленной да. перспективе. Я втратил деньги, я втратил возможности, да. я втратил и так далее, да. и так далее. Да. Так далее. Да. Никто не говорит о том, что нужно пугать себя Естественно, вот, нет. Прежде всего, с таким совершенно нехитрым инструментом. То, -то есть может... вы да. фактично да. фактически наступный крок, возможный, да, да, с наступным кроком негативный и позитивный. Да. То -то... И вариантов работы с этим списком бывает великое множество. Можно очень просто посчитать количество плюсов и минусов, то есть издержки, дивиденды, в общем-то. И, сделать... и, и пойти в отпуск не на 30 дней, а пить на да. тиждень, а потом еще на 2 тижни. да. тижня. Або перекласти свои, или делегировать свои полномочия. Четко понимая, да, так да вот такой анализ, он действительно оптимизирует Ситуацию и делает более эффективно. А иногда ведь так хочется: бросить все к чертовой матери, и вот отпуск вот поехал на месяц. После Ну такого... вы знаете, вот у нас на тренинге извини, Оля, перебью, у нас на тренинге был вариант, когда в минусе, в ближнем минусе, было написано: Я пропущу день рождения бабушки. Ну, да, да я пропущу, да. потому что я уеду. И когда человек заглянул Чуть-чуть в перспективу. Понимая он понял, бабушку, понимая бабушку, семьи. что это 90-летний юбилей, что это очень большая семья, их действительно много, они все очень дружные. И если он пропустит это событие. То ціна патері буде намного вища, ніж ціна поїздки. Чи є якісь приклади, які змінюють повністю життя, от так от можливо у вас вже були такі, ото коли і професію люди міняють і міняють. Ну, наприклад, ми знаємо в інтернеті була така гучна справа про те, що людина продала все своє життя угу. за 300 тисяч, якщо я не помиляюсь, угу. і потім він все поміняв. От чи було у вас такі випадки? Ви знаєте, достатньо часто, і коли ми починали. сознательно работать. Мы даже собирали для себя архив вот таких изменений. Изменение Начиналось с локального. Да. Допустим, мы проводим тренинг по продвижению собственного бренда. Очень серьезная работа. Сегодня это важно. Брендирование – это один из важных аспектов современности. И потом выясняется, что девушка там радикально изменила свой хотя бы внешний образ. То да есть, она она покрасила волосы в, в ярко-рыжий цвет. То есть в соответствии со своим внутренним миром. Она такая, ее так воспринимали. И это ей помогло да, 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 чего-то? Да, да. И она, просто, и она говорит о том, что это был первый толчок. Она вот осознала. Да, был человек, который уволился. Вот у нас… Я и, не и, знаю, хорошо ли да, это или плохо, но, наверное, хорошо. Значу, да, да, да. Чем... Да. И вот первый момент, иногда тяжело принять на себя ответственность. Вот представляете так, раз, и человек звонит через два дня, говорит, давно это зрелое решение, я думаю, о боже, да. И, потом, и первая мысль этого человека, говорит, я вам благодарен, потому что вот этот груз десятилетний, он, он действительно, вот, вот теперь у меня растут крылья. А почему? Потому что иной раз мы пробуксуем, и мы не видим э, альтернатив. А когда мы их увидели, выясняется, что я действительно я совершенно не обязан концентрироваться на вот этом кусочке. У меня есть и здесь возможность, и здесь, и здесь. И тренинги, кстати, креативного мышления у нас зачастую нацелены на то, чтобы увидеть возможности. Потому что когда что-то меняется, для многих это ужас, кошмар и большая неприятность. А для людей креативных, творческих это новые возможности. Мы действительно привыкли существовать и любим существовать в собственной зоне комфорта. Правда же? Как мы сформировали с детеныша, сформировали батьки, о... нам помогали да. сообщество, научение. И мы уже опыт, так да. и жить. И большинство людей это нормально, это естественно, это согласуется с нашей там, физиологией, там, сохранение всего-всего-всего большинство людей боится выходить за пределы зоны комфорта. Креативные люди, они, это не значит прям вот авантюра бешеная, но эти люди готовы, хотят, ищут возможности, делают ну, шаг вперед за пределы этого устойчивого, понятного А чем можно сказать еще, они, навпаки, формуют иншу зону комфорта? Ну, например, это, как это, новые это цель, в общем-то, когда человек не просто успевает за жизнью, а когда он обгоняет и создает сам новые ценности, создает свою жизнь своими руками. Для этого нужно, ну, в общем-то, определенная решимость и знание. Ну, Фактически вы за говорите и про секрет и успешного жития и, соответственно, и успешного бизнеса. Креативность это действительно залог эффективности, залог достаточно ну, высокой степени успешности. И вот когда мы говорим о зоне комфорта, э, у кого-то она вот такая вот малюсенькая, правда Человек чувствует себя комфортно в своей комнатке со своим плюшевым медвежонком на своем диванчике перед своим телевизором. Вот у него такой маленький мирок. Все. А кто-то его расширяет, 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 и он чувствует себя комфортно вот во всем мире. Он не боится других людей, он не боится других ситуаций. Ну вот, вот вы хотите в каком мире жить? Вот в таком? Я хочу же, ты в Сикавом. Да, а, а вот в своей комнате можно найти что-то интересного, но там же вот столько интересного. Я бы крок на зустріч и да. все мы всему И векавому. самое интересное, что это не страшно. Это же не о, ужас, какой кошмар. Это прелесть как интересно. На самом-то деле. И, собственно, вот на тренингах мы этим и занимаемся. Мы работаем с разными техниками, и одна из очень нами любимых техник называется mm -hmm. контрольный список Осборна. Он состоит из 10 пунктов. Вот вы слышали да. об этом контрольный список Осборна. Про вот, контрольный а мы знаем. список на И мало кто, мало кто, мало кто слышал. слышал. Это технология, которая позволяет придать совершенно новый импульс идее или бизнесу. Это работает. И мы говорим о том, что у нас соли даже есть девиз. Да? Учиться, учиться еще раз да. тренироваться. То есть техники есть, методики есть. Наше развитие в наших руках. Поэтому мы всегда говорим о том, что приходите, усиливайте свои конкурентные преимущества и становитесь лучшими. Дякую вам, дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні з нами працювали в студії експерти Богуславська Ольга і Патлах Ірина, керуючі партнери центру тренінгових технологій Альба. Ми сьогодні підняли дуже складні питання, пов'язані з креативністю, з новими технологіями, з новими ідеями. Звісно, хотілося б, щоб було їх набагато більше в нашому житті, щоб вона ставала все більш цікавим. І я побажаю нашим глядачам залишатися з «Аліксом». Ви будете завжди креативні, цікаві. До нових зустрічей.